Российский профессиональный лицей одно из 12 учебных заведений сельского профиля области. Мы очень стабильны. Нам всего лишь 30 лет, но это для учебного заведения, я считаю, юности. у нас нас, учащихся, 450-500 человек. И это вот на протяжении 20 лет, скажем. Вот такой состав. Если в 1986 году... У нас было две профессии всего, то теперь восемь букетов интегрированных профессий. На все вкусы. Как для девушек, так и для юношек. Но на любой выбор. Рабочими кадрами мы обеспечиваем как район, так и город наш. И, собственно, есть учащиеся Силовайска, Стареза, Харцистка, Шахтерска, Снежного. За это время, за свои 30 лет, коллектив очень подобрался, энергичный, молодой, который, собственно, и пришел с этим училищем. Из большинства преподавателей имеют высшую категорию. Из инженерно-педических работников и мастеров тоже значительная часть имеет повышенные разряды и звания. Все это позволяет нашим учащимся заинтересовать найти, но если не талант раскрыть, то склонность не развивать. Разноуровнее обучения способствует всех вовлечь в интересный процесс. Материальная база у нас без ложной скромности учебное заведение сельского профиля самая сильная. Но в свое время мы стараемся в любое направление делать со вкусом творческих сезонов. техника у нас одна из самых обновленных. Если наши коллеги ведут вождение на АС-52, то у нас это Если трактором мы заработали 12 штук колес, их больше, чем в Москве. Учебное хозяйство – это наша база для получения навыков вот, тем нашим механизаторам, плодовощеводам и так далее. Поскольку Нашей родной земли 240 к было нам мало, мы взяли бои в двух деревнях. От этого сотрудничества довольны все. Мы тоже везде подходим к творчеству, выращиваем, кроме традиционных культур, что делают все и хозяйства в нашей зоне, и другие учебные заведения. Выращиваем необычные культуры. Не бросаем выращивать речи, получая прекрасные урожаи имеем каждый год <связь>, всегда овощи. Имеем комплексы машин для выращивания картофеля, этим занимаемся. Овощей. 15 лет выращивали сахарную свеклу, сейчас небольшой перерыв. Выращиваем оливный клен. Надеемся, это культура и новые, и экономически выгодные. В целом, мы в области безложной скромности по всем показателям ну, делим где-то первое-второе место. Вместе с Новоселовкой, Александра, может быть. Вот так вот. Для учащихся созданы все условия. У нас 28 компьютеров. Они все объединены в сеть. Они все имеют выход в интернет. Поэтому учебное занятие имеется возможность использовать электронные учебники, интерактивные формы обучения. Столовая. Да, их всего из 100, 106 учебных заведений области в 42. Но считание питания у нас одно из лучших, поскольку мы свое учебное хозяйство интересом столовой, в общем-то, соединяем. Ну скажите, а какие же результаты? Ну, в целом есть. У нас очень много конкурсов профессий, которые проводятся и в области, и в масштабах всей Украины. Как правило, наши учащиеся дипломаты областных конкурсов. Часто мы занимаем <связывая> и первые места по ряду профессий. Есть. А если проблемы, то, конечно, они есть. <связывая> Решаем их сами. Мы все хотим сделать с этим. Если художественная деятельность, то мы тоже везде участвуем. Доходим до молодежного дворца юность, на областные финалы. Да. Если техническое прикладное творчество, там тоже работы наши победители всегда на областном уровне, занимают призовые места.